Не могли бы вы, пожалуйста, да, вот так вот делать, спасибо. Только не это, ноги держите. Бля, сейчас что-то потекло. А, бенз. Потому что мы будем его ставить, он будет назад уезжать. Повернуть его боком. Туда вот пробуй тащить. Да, туда. Все, есть. Так. Ты, король, вот его старайся вот сюда чуть-чуть. Я так и делал. Что скажешь? Не знаю, что мне лучше, толкать его или тянуть. Да. Не закопать. Сам не вытащишь. Не знаю, я сейчас приду.
Та ми зараз скажу. З Яблуниці. Так. І на Буковелі теж були? Ну, ми з Петроса. Ми на Петроса, да. Ясиня, Яблуниця, то ми так їдемо. Ну я синя там. Та ми звідти їдемо. А, ви звідти були? З Говерли ми спустилися до Ясиня. Піднялися, потім спустили. Не скучно. Ну, щасливий вам дорог. А до Ворохти недалеко? Та то вже горох. А, вже? of barren former selves, and I wouldn't trade a second of the depth, the love I felt, but I couldn't stand another second of this tired, drawn out self. And we'll sing, hold my hand as the devil comes between us, singing songs of separation. We'll sing, hold my hand as the devil comes between us, singing songs of separation. As we settle down in severance of the soft and simple void, we'll appreciate the signatures we've craved at all our lives. For the game inside this fractal light is lighting of itself, and the suffering that we all feel seems nature to the frame. And I couldn't stand another second of this tired, drawn out self, but I wouldn't trade a second of the depth, the love I felt. And we'll sing, hold my hand as the devil comes between us, singing songs of separation. We'll sing, hold my hand as the devil comes between us, singing songs of separation. Там внизу что-то есть? Не особо-то и глубоко. Это, может, наверное, его вентиляция. Это вход. Заварений зсередини. Красиво. Еще этаж. Наверное, вход. Наверх лестница. А?
Лестница наверх? Да нет, тут, короче, херня какая-то, дали вентиляция, сейчас подойдем. Тут здание, типа. А все растащили. Все, что можно было. Интересно, а где аж, а вот она. Это ниже. Глубоковато, да. Блин, потолки высокие. Как любят. Чего они-то не экономили на потолках? Зачем тут столько? Чтобы при себя комфортно себя чувствовали. Туда? Что хочешь сходить? Секция 1. Тут вода. А был кабель уложен. Там, может, у них тут эти генераторы стояли всякие. А вот эти огромные трубы, это типа выхлоп. Что тут щитов? Дело в том, что она не похожа, знаешь, на такое вот как случай чего. Система вентиляции, кондиционирования. О, да, водой заполнена. По самый этот. Насос. Ага. Смотри, канистра. Куда нам бензик слить? Взяли, вырезали кислородом. Зачем? Бак так бак. Хотели то, что внутри. Капец, смотри, какие тут ворота. И двери. Вот. Зачем здесь ворота? Открой дверь. Службовая. Да, и ворота ведут сюда же. Там просто комната пустая. Ага, вот это засыпанный выход. Мы тут не вылезем. Это сюда, видишь, тут это что-то спускали, типа на тележках. Ну да. Мне кажется, это была такую типа связь или В службовое помещение закатывали. странно, да, там такая дверь стоит, ну, огромная, а здесь просто там и все. И ты здесь. Ну, может, главное защитить верхний этаж. Хотя, нет, надо, видишь, если тут что-то было тоже. Что? Это не та, которая была закрыта с нашей стороны. Оля, да? Ой, мы удобно вышли.